Обратите внимание на этот жест. Безработный хватается левой рукой за локоть правой. Не смейтесь, очень обоснованный жест. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Бездеятельность. Страх перед провалом на профессиональном поприще. Захват левой рукой за локоть правой, спереди или сзади, это символический жест перестраховки в контексте надвигающегося провала. Люди, регулярно воспроизводящие описанную позу, не желают строить из себя ни предпринимателей, ни авантюристов, способных стремительно реагировать на какие-либо нововведения или потрясения, характерные для бурного периода профессиональной жизни. Они предпочитают бездействие действию, рутину жизни, полной приключений. Когда человек хватает себя левой рукой за бицепс правой, он тем самым создает препятствие для действия. Подобный жест, если он воспроизводится регулярно, выдает человека костного по призванию. Бицепс правой руки – символ энергичности, его обездвиживание – выражение бездеятельности в поведении или отказа от активности. Если обратиться к методу самонаблюдения, описанный жест служит предостережением. Тело пытается предупредить сознание о затруднительной ситуации. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять человека, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель. Узнаем о человеке все.